Весенняя книга от известной немецкой иллюстратора Ротраут Сюзанны Бернер, часть серии о 4 временах года, где каждая книга посвящена своему сезону. Книга выполнена в формате большого картонного альбома без текста, где каждая страница — это яркая или детализированная иллюстрация. Главной особенностью произведения является то, что оно позволяет читателям самостоятельно придумывать истории, следуя за персонажами, которые встречаются на разных страницах. Персонажи книги — это жители маленького городка, каждый из которых имеет свои увлечения и проблемы. Среди них вы встретите почтальона, который разносит письма, бабушку с внуком, проводящих время в парке, молодую пару, выбравшуюся на пикник, и многих других. Сценарии их дней переплетаются, создавая множество поводов для разговоров и заданий для внимательных наблюдателей. Весенняя книга прекрасно подойдет для детей от 3 до 8 лет. Это отличный выбор для совместного чтения в семейном кругу.